Ой, ребят, что-то тут не горит ничего. Ничего не горит. Пап, там вообще ничего не горит. Ребят, смотрите, практически все потухло. А я в дыму. Сынок, ты телефон не испортишь? А я в дыму. Сейчас тряхну дым. Дым стал сильнее, ребят. Барабанная дробь. Хвоя гореть вообще не хочет. О, ярче. Остальное пока не горит. Вот и смотрите, будет пар такой странный. Поэтому дым густой такой валит, потому что все остальное сырое. Да. Жжем костер. Ой, ребят, дым, вот, то есть какая-то странная штука падает на землю. Странно. Вот он, ребят, смотрите, смотрите. Короче, не знаю, что это было. Вот, смотрите. Запалилось все. От костра у меня на телефоне. Все падает и горит очень сильно. Очень жарко стало. Офигенно. Такого еще никто не видел. Посмотрите. Мы больше не будем, чтобы все было аккуратненько. Ну, чтобы все сжечь аккуратненько. Вау. Уже можно это пожаром назвать, там просто очень куча пыли. Ё-моё. Офигеть, вы посмотрите, что происходит. Там вообще дым далеко. Вот такой у нас мангал, весь заполненный огнем. И падают искорки. Можно чуть поближе подходить. А не, в кадр не вмещается. Ой-ой, ребят, опять начал. Да, ребят, этот день целых 2 события. Ну, понимаете. У бабушки очень. Смотрите, у папы аж лицо все красное. Ай! Чуть не сгорел, осторожней. Все на меня, все на меня, все на меня. Все это пыль. Посмотрите. Земле. Оу! Опять что-то, какие-то странные штуки с хвоей. Да, она всегда так разгорается. Мы, кстати, ребят, 2-й раз такой пожар делаем. О, видели, сколько искры было? Посмотрите. Посмотрите, что вот здесь происходит. Все, ребят. Жаль, что мы их не видим. Ну да. Блин, ребят, собираются уже жарить шашлыки, но ничего страшного. Мы не шашлыки, а овощи поджарим. Но это мы еще пока смотрим. Эти куртку вынес, нажимаешь? Потом. Нет, много костра. Короче, ребят, костер немного у нас стал меньше. Это вот нормальный костер стал. А, нет, это уже не нормальный костер, он опять разгорелся чуть-чуть.
Сын, тебе жарко или холодно? Нормально. А? О! Вот это яркость! Смотрите! Ой, горит вообще потрясно. Горит потрясно, главное. Ну, горит вообще потрясно, но главное тут все не сжечь. Смотрит, так, там же всякие масла все. Ветку уронили! Шишки жареные, жареный обед. Мы жарим жареный обед, жареный обед. На самом деле не обед, а мы жарим ужин. Темнеет. Вот посмотрите, вон там уже фонарики загорелись. У нас, кстати, раньше тут фонарь был где-то вот тут. Его уже нет. Вот у нас мама, мы ее приветствуем. Привет всем, ребята. Мы костер разжигаем, она все приготовила пока, но, к сожалению, пропустила наш самый экшен. Экшен. О, ребят, пошло. Вообще видели, что было в начале видео, а что сейчас?